Снова здравствуйте, дорогие друзья. За окном 14 июля 2025 года. В Башкортостане 9 часов утра. И на канале «Аспекты Башкортостан» в назначенное время очередной выпуск «Аспектов Республики». У микрофона я, Руслан Валиев. И давайте в ближайшее время проведем вместе. Если есть такая возможность, время и техническая возможность. Знаете ли, если проблемы, какие-то затруднения возникают с трансляцией в YouTube или какими-то другими возможностями в интернете, пожалуйста, эти вопросы можно решать. Мы помогаем индивидуально каждому страждущему, кто обращается с просьбой, выслать ссылочку с описанием инструкции, как нужно поступать для того, чтобы обходить цензурные ограничения, которые вводит российская власть. Это касается, как я уже сказал, YouTube конкретно и любых других заблокированных в стране сайтов. Поэтому пишите нам в комментариях или лучше всего обращаться с помощью бота обратной связи в Телеграм-канале. Ссылка на Телеграм-канал, как всегда, в описании. Позади выходные, позади также уже, можно сказать, половина лета текущего 2025 года, как-никак 14 число за окном. Вот. Но мы с вами по новостям буквально минувших нескольких дней давайте пробежимся, погрузимся, скажем так, в рабочие будни. И какие-то, я не знаю, мысли на этот счет, конечно же, у нас будут возникать в процессе. Так, ну, заяц, погоди, это что? Это ник нашего пользователя отправляет палец вверх. Спасибо, Таукита, Азат, Барсобой также на месте. Замечательно. Ну что ж, пока все собираются, мы обычно начинаем с новостей в стране и в мире по итогам предыдущего дня, в данном случае воскресенье 13 июля. Итак, часть украинского города Сумы осталась без электричества в результате российского удара, сообщили местные власти. По их словам, был атакован объект критической инфраструктуры. Тем временем в Запорожье спасатели нашли под завалами тело женщины, погибшей в результате обстрела, который был накануне. МИД Украины раскритиковал газету «Нью-Йорк Таймс» из-за репортажа из Курской области. Представитель внешнеполитического ведомства Тихий заявил, что этот материал позволяет российской пропаганде вводить аудиторию в заблуждение. Журналистка Хайтман, побывавшая в Курской области в марте, в том числе написала о разрушениях и погибших гражданских. В Костроме установили бюст погибшему начальнику войск РХБС Кириллову. Церемония открытия монумента генералу состоялась на территории Костромской военной академии, сообщил губернатор Ситников. Кириллов был убит в декабре 2024 года у подъезда своего дома в Москве при взрыве электросамоката. Российские власти назвали покушение терактом. Суд отправил в СИЗО 16-летнего подростка, подозреваемого в нападении на 2 девочек. Ему вменяют покушение на убийство. На допросе юноша рассказал... Так, прошу прощения. Так. Да что ж такое? Куда это все делось? Так, на допросе юноша рассказал, что мотивом стала ненависть к женщинам. Нападение с молотком произошло ранее на этой неделе в лесу в подмосковном Домодедово. Обе девочки были госпитализированы. В Нижнем Новгороде задержан начальник линейного отдела полиции городского аэропорта Мусаев. Это подтвердили в окружном управлении транспорта МВД России. По данным Нижегородского YouTube-канала, кстати, подполковника полиции подозревают в организации канала нелегальной миграции. Как утверждается, в схеме были задействованы не менее 12 человек.
Президент Сербии пообещал наращивать сотрудничество с США во всех областях, от энергетики до искусственного интеллекта. Об этом Александр Вучич написал в Инстаграм по итогам встречи с ведущим чиновником Госдепартамента по вопросам Европы Хан Араханом. В мае и июне служба внешней разведки России обвиняла Сербию в продолжении поставок боеприпасов Украине. Средний возраст вступающих в брак россиян заметно вырос за последние 5 лет. По данным информационно-аналитического портала «Реестр ЗАГС», который цитирует «Коммерсант», в 2025 году средний возраст достиг 33,2 года у невест и 35,3 лет у женихов. Согласно данным Росстата, в 2024 году было зарегистрировано всего 44 тысячи браков. Вот. И тут буквально из самого свежего, горячего: Дональд Трамп намерен объявить о новом плане поставок вооружения Украине. В него может войти наступательное оружие, пишет издание Axios со ссылкой на источники. По их словам, речь идет в том числе о дальнобойных ракетах. Ранее Дональд Трамп пообещал сделать важное заявление по России, которое запланировано на сегодня, понедельник. Министр обороны Германии Борис Писториус обсудит покупку 2 комплектов ПВО «Патриот» для Украины с главой Пентагона Питом Хексетом. Глава германского оборонного ведомства рассказал газете Financial Times, что обсуждение планируется провести в ходе встречи, намеченной на сегодня. В то же время министр снова сказал, что Берлин не станет поставлять Киеву крылатые ракеты «Таурус». Вот, в общем-то, такой у нас набор с вами новостей. Кое-какие из них даже немножечко обнадеживают. Но, опять же, давайте дождемся. Я думаю, в течение сегодняшнего дня что-то прояснится. И уже завтра мы сможем с вами более внятно и детально на эту тему поговорить и сделать соответствующие выводы. Вот. Ну, а пока поделюсь буквально сообщениями, что ли, из личных аккаунтов. Люди пишут из Башкортостана, в частности, о том, что происходит, какие вопросы, какие наблюдения у них возникают. Ну вот, например, из последнего, любопытного довольно-таки, что я получил к этому утру, это вот, знаете ли, вопросы, и еще раз вопросы, которые возникают у наших с вами соотечественников. Есть тема Кыргызстана, она, конечно же, важна. Мы знаем, что там начали официальную геологоразведку, знаем, что власти закрывают доступ к этой территории даже для местных жителей, которые привыкли исторически там посещать лес для того, чтобы, например, собирать ягоды или какие-то другие дары природы. Так вот, на этом фоне в публичном поле появляется некий член Совета по мониторингу проекта «Салаватское», которого зовут Мурат Шафиков. И записывает видео, ну давайте мы чуть позже его обработаем и опубликуем. Вот он записывает видео о том, что полезные ископаемые должны работать на благо нашей страны, особенно в такое для страны время. В общем, надевает он тут сигнальный жилет, каску, выходит в лес, судя по всему, там, где происходит геологоразведка, и рассказывает о том, что это все круто и замечательно. Еще раз подчеркиваю, человека зовут Мурат Шафиков. Мурат через «Д», соответственно. И вроде бы, казалось бы, ну мало ли таких активистов, скажем так, на службе у государства, которые готовы ради тарелки каши или там ради чего бы то ни было записать все что угодно. И тут новости, если копнуть, оказывается, этот человек в новостях фигурировал еще недавно как сопредседатель Народного фронта в Республике Башкортостан. И совсем недавно этот человек, если верить Башинформу, подписал контракт для службы на СВО. То есть буквально это случилось даже меньше года назад, в конце 2024 года. Об этом трубили буквально пропагандисты из всех щелей, что смотрите, у нас есть некий активист, и он
в Народном фронте, там, пропутинском, и вот он, значит, ничего не боится, подписывает контракт и туда отправляется. Тут, как обычно, у нас вопрос. Как же вот этим вот, знаете ли, приближенным к властям товарищам удается и контракт подписать, и в то же время на гражданке быть в самый подходящий для этого, для них момент. Удивительные вот эти вот люди, знаете ли, у них буквально эти контракты имеют потрясающие сроки, там 2-3 месяца, полгода, судя по всему, в то же время, когда обычные мобилизованные еще в 2022 году простые парни либо сгинули уже на тот свет, либо все еще продолжают службу, потому что расторгнуть контракт, как известно, нельзя. Обычным людям, согласно действующему закону, указу, в том числе о частичной мобилизации, контракт расторгнуть нельзя. У них у всех автоматические продления сроков. Как же так вот этим вот товарищам, подпевалам властей, удается оказываться на гражданке за столь короткие сроки? Остается только догадываться. В общем, несмотря на то, что власть начала уже... Давайте так, мы говорим власть. Понятно, что формально геологоразведку ведут представители компании «Салаватское». Через них это все дело принадлежит русской медной компании. Но по факту, когда мы говорим «власть», мы, я думаю, не сильно ошибаемся, потому что в данном случае и власть, и вот эти промышленники, они работают в одной тесной связке. Так вот, власть вроде бы добилась своего на сегодняшний день. Ничто ей не мешает проводить геологоразведку, чтобы доказать наличие больших запасов медной руды. Но в то же время они продолжают усилия по накачиванию общественного мнения, по пропагандистской обработке. Это значит, что они до сих пор не уверены в том, что у них все получится. А это сигнал о том, что они слабы. И, соответственно, гражданам, людям, кто неравнодушен, кто готов защищать природу родного края, повод не опускать руки и верить в то, что защита Крыхтетау, она еще на самом деле не состоялась, а все только впереди. И, соответственно, готовиться к главной схватке, если хотите, главному противостоянию. Морально к этому готовиться и готовиться во всех смыслах, скажем так, используя любые возможности. Здравствуйте, здравствуйте каждому, кто пишет приветствие в чате. Я обращаюсь с встречным приветствием. И всех благодарю за то, что вы здесь, дорогие друзья. Кстати, отдельно приветствую зрителей в нашем телеграм-канале. Там тоже, знаете ли, сложилась определенная группа полосатых купальниках, которые смотрят нас традиционно именно с помощью телеграм-канала. Сейчас зрителей там немного, но есть. Почему бы и нет? Поэтому всем привет. Ну, а я перейду к другим новостям. Не то чтобы их много, но кое-что обсудить мы можем. Пещера Шульганташ наконец вошла официально в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Решение принято по результатам голосования в штаб-квартире организации в Париже. Господин Хабиров, это пишет так «Коммерсант», используя такую терминологию, но это, вот, знаете ли, не только к нему у них так, значит, обращение используется, они, в принципе, любят любого человека называть господином. Так вот, Хабиров сообщил, что эксперты единогласно проголосовали за включение наскальной живописи Каповой пещеры или пещеры Шульганташ в список всемирного наследия ЮНЕСКО и назвали это событие без преувеличения историческим для региона. Чтобы внести палеолитическую живопись пещеры в список ЮНЕСКО, были созданы условия для снижения антропогенной нагрузки и сохранения рисунков. Установлена система удаленного мониторинга, построен музейный комплекс, проведены масштабные исследования для подготовки номинационного досье. Вот такая новость. Как-то это поможет, если в сохранении пещеры, ее наследия и в развитии научных исследований, то, наверное, новость можно оценить как позитивную. Мы же все-таки верим в то, что когда-то
границы вновь будут открыты, будут контакты, будут обмены, визиты и, соответственно, наличие таких международно признанных достопримечательностей – это, в общем-то, хорошо для любой страны, для любой республики, в каком бы виде это самое будущее не происходило с точки зрения исторического развития. Вот. Ну а на данный момент действительно это позитивная новость. К следующим новостям. Башкирская содовая компания, а именно ее совет директоров, избрал председателя. И председателем стал премьер-министр Республики Башкортостан Андрей Назаров. Вот как, оказывается, бывает. Цитата. «Возглавив совет директоров, Андрей Геннадьевич Назаров будет курировать ключевые вопросы развития предприятия, обеспечивая его устойчивость и соответствие стратегическим интересам Башкортостана». Это из официального пресс-релиза, который опубликовали садовики. А Назаров останется, конечно же, также и на посту премьер-министра, заверила «Коммерсант», директор департамента сопровождения и взаимодействия со СМИ правительства Башкортостана Альбина Валиева. Вот, в общем, и вся информация, какая есть по этому поводу на сегодняшний день. Ну что ж, любопытно. Я вспоминаю время 2020 год, Куштау, все, что случилось в ближайшие недели после Куштау. Помните, национализация, разговоры о том, что дальше, как. Потом появляется решение о том, что Куштау присваивается статус объекта, значит, охраны регионального значения. И вот тогда мне довелось побывать на заседании Совета директоров БСК, где в том числе докладывал тогдашний председатель Совета директоров и одновременно полномочный представитель Путина в Приволжском федеральном округе. На тот момент человек по фамилии Рапота. Помните такого, наверное, да? Вот. То есть я к чему это все? Я к тому, что вот такие вот важные очень персоны участвовали и как бы принимали решения по поводу судьбы этой компании. А теперь они вот берут в качестве председателя нашего, знаете ли, премьер-министра. Как это повлияет? Повлияет ли на что-то вообще? Остается лишь догадываться, но момент как бы важный с точки зрения того, чтобы его зафиксировать, скажем так, и в дальнейшем отслеживать. Вот. И вот примерно на эту тему, да, «Ведомости» нам пишут о том, как политолог Екатерина Шульман интересно рассказывает, как власть раскулачивает олигархов и передает их имущество другим олигархам. Так что даже если РМК не врет и сделает экодобычу, не факт, что предприятие отберут или не отберут в данном случае. Да, вы правы. И действительно на эту тему можно много рассуждать. У нас процесс передела собственности на государственном уровне давно запущен, он вовсю идет. И вот эти вот процессы отъема имущества и передачи в более надежные руки, он, в общем-то, давным-давно запущен. Вначале акции тех или иных компаний национализируются, якобы идут в доход государства, а потом спокойно передаются другим держателям, которые, кстати говоря, наверняка прекрасно понимают, что если им что-то и передали, то это вовсе не обязательно навсегда. То есть можно пользоваться, прямо сейчас извлекать блага, прибыли, но нет никакой гарантии, что завтра вновь государство не передумает и вновь не отберет. Отсюда у них будет формироваться соответствующее отношение к этим активам. Раз нет стопроцентной гарантии собственности, значит, можно особо не вкладываться в развитие, в экологичность. Важно лишь максимально выжимать доходы и извлекать прибыли. Но ведь так выстроена человеческая психология. Любой из нас наверняка, понимая, что у него есть какой-то актив, и этот актив в любой момент могут отнять, поступал бы с использованием этого актива примерно так же.
Ну а куда, как говорится, какие еще варианты? Вот. Доброе утро, Ильнара пишет. А Азат сожалеет, что не побывал в пещере Шульганташ. Да, это, в общем, действительно, я понимаю сожаление, но скажу, что, мне кажется, шансы есть. Правда, возможно, не скоро этот шанс будет реализован, но он есть, не будем этого отрицать. Следующая новость поподробнее о том, как прошла апелляция по делам нескольких узников баймакского дела. Оренбургский областной суд 10 июля утвердил приговоры 6 фигурантам баймакского дела: Ахату Гибадуллину, Динару Акбалину, Даяну Валееву, Диму Давлеткильдину, Галиму Заманову и Ильнуру Хажиеву. Еще 5 мая 2025 года Центральный районный суд Оренбурга признал их виновными в участии в массовых беспорядках, а также в применении насилия, неопасного для жизни и здоровья в отношении представителя власти. Судья Евгений Курганов приговорил Гибадуллина, Заманова и Хажиева к 5 годам лишения свободы каждого, Акбалина, Валеева и Давлеткильдина к 5,5 годам заключения. И осужденные с адвокатами обжаловали приговор в апелляционной инстанции. Как следует из карточки суда на сайте Центрального райсуда Оренбурга, апелляционное представление на приговор направила со своей стороны и прокуратура. В итоге Оренбургский областной суд изменил приговор лишь Галиму Заманову и Ильнуру Хажиеву, указав в качестве основания неправильное применение уголовного закона. В правозащитном проекте ОВД-Инфо сообщили, что апелляционная инстанция исключила из приговора Заманову и Хажиеву их явку с повинной в качестве смягчающего обстоятельства, оставив сроки наказания всем 6 осужденным без изменений. Ну, то есть формальные какие-то правки в формулировках возникли, но по факту, по срокам ничего для узников Баймака в данном случае не изменилось. Историю уроженца села Ишберда Баймакского района Башкортостана Димы Давлеткильдина многие из нас с вами помнят. Значит, Давлеткильдин был одним из тех, кто пострадал в процессе задержания, он получил травму, и о нем говорили довольно много в первые месяцы после начала этой истории, как и о Рифате Даутове, который, к большому сожалению, скончался в результате действий силовиков, и его история, его судьба в этом смысле является важнейшим, скажем так, элементом безобразия вообще всей этой истории, и при этом остается история не раскрытой, не изученной до конца, и никакого расследования с поиском и определением виновных, к сожалению, не ведется. В общем, а Давлеткильдин пострадал, но, к счастью, все обошлось, и вот он тоже дождался уже теперь своего приговора. Таким образом, мы имеем уже, как минимум, больше половины фигурантов Баймака, которые дождались решений судов и, в общем, могут теперь более или менее определенно, что ли, отбывать свои сроки, дожидаясь окончания этих самых сроков. Ведь когда человек находится в СИЗО и не знает собственного приговора, он на самом деле толком не понимает, когда его срок закончится и когда он сможет выйти на свободу. Да, он может надеяться на то, что выйдет на свободу скоро, но, как правило, эти надежды оказываются бесплодными. И в этом смысле глупо надеяться на позитивный исход. Лучше понимать, какое решение есть, какой срок назначен, для того, чтобы ориентироваться уже на реальное окончание этого срока. Тем временем еще один суд приговорил жителя Башкортостана к 3 годам условно за авиадебоширство.
вообще не про политику история, но просто как бы показатель, что у нас с вами очень разные есть, знаете ли, люди в Башкортостане, и по-разному они проявляют свою физическую силу. В марте этого года нетрезвый фигурант уголовного дела на борту самолета, летевшего из Уфы в Таиланд, в Пхукет, встал со своего места, ходил по салону, громко выражался нецензурной бранью в отношении неопределенного круга пассажиров и бортпроводников, тем самым причинив им моральный вред. Подсудимый попытался открыть дверь самолета, требуя посадить его в аэропорту другой страны, чем создал угрозу безопасности полета. Бортпроводники и пассажиры авиадебошира скрутили. Учитывая, что человек пытался посадить самолет в иностранном государстве, возникает мысль, а что же с ним пошло не так? Вдруг у него там какие-то политические были на этот счет соображения? Ну нет, я, конечно же, шучу, об этом ничего не известно. Скорее всего, это всего лишь обычный нетрезвый соотечественник, который потерял контроль над своими действиями. Так, тем временем вопрос от Азата. Как вам мнение, что у российских либералов две главные задачи? Первое – убедить Запад, что в статистике по поддержке Путина, что статистике верить нельзя, да. И второе – убедить маму, папу, бабушку, дедушку, что поддерживать Путина нельзя. Ну, наверное, у кого-то есть такая задача. Вообще, как бы, а что это даст? Условно говоря, предположим, действительно у российских оппозиционеров вот такие две задачи. И убедили, например, они кого-то в этих своих тезисах и мыслях, а дальше... Не знаю, на самом деле. Тут можно множество предположений делать на тему того, как действует оппозиция или ее остатки, или люди, которые, с позволения сказать, называются оппозицией, но действий позитивного характера, конструктива, так сказать, в их деятельности почти не прослеживается. Иногда некоторые из них проявляют, как мне кажется, определенное здравомыслие, но его крайне недостаточно. Оно тонет в общем потоке взаимного недоверия и переливания из пустого в порожнее. Это как-то так выглядит. Вот. Поэтому какой смысл говорить об этих людях? Большого толку от этого, к сожалению, нет. Поэтому нам сосредотачиваться нужно на своих проблемах, своих интересах и думать о том, как мы, конкретные башкортостанцы, собственно, башкиры, будем действовать в случае возникновения соответствующих обстоятельств, в которых можно и нужно будет действовать. Дальше. Пруфы пишут о том, как в Республике Башкортостан мосты, находящиеся в сложном техническом состоянии, зачастую ремонтируют травой и землей. И задаются тут же вопросом, сколько еще продлится этот дорожный абсурд. Вот еще один пример, да, то есть мы не раз такого рода примеры видели, и очередной пример не заставил себя долго ждать. Значит, речь идет о мосте в селе Байкибашево Караидельского района. По словам местных жителей, конструкция вот-вот обрушится. Люди обратились к главе региона с просьбой провести капитальный ремонт, однако в ответ на сигнал бедствия на место прибыли рабочие и просто засыпали ямы подручными материалами, травой и грунтом. Повреждения при этом устранены не были. Тем не менее, власти поспешили заявить, что поводов для паники нет. Опасности разрушения моста в Байкибашево на 12 июля нет. В ситуации разбираемся с коллегами из профильных отделов, сообщили в Республиканском управлении дорожного хозяйства. И тут пруфы решили вспомнить, что это не первый случай. Совсем недавно аналогичная ситуация была
с ремонтом моста в Уфимском, значит, районе, а также в Ишимбае. Да, в общем-то, по-моему, каждый из нас так или иначе вспомнит такие примеры из своей собственной практики. Это у нас распространенная история. Так, ну а на тему оппозиционеров «Ведомости» пишут прекрасное сообщение, что третья задача, и, наверное, главная, я бы даже добавил, у них, это объявить себя эксклюзивными оппозиционерами. А вот лидеров национальных движений они считают самозванцами и аферистами. Ну, в общем, если в целом, да, то вы правы. Там, конечно, не без исключений есть более или менее вменяемые, кто признают, скажем, лидеров национальных активистов в том, что они имеют право на свой активизм и свою точку зрения. Вот. Но в целом, да, объявлять себя эксклюзивными и даже среди своих соратников устраивать срач – это вот то, что они умеют, к сожалению, делать и буквально не прекращают. Вроде бы иногда думаешь, смотришь, кажется, вот перестали. Нет, это временная пауза для того, чтобы через пару дней вновь вывалить кучу дерьма на собственных соратников. Ну, в общем, прекрасно, прекрасно, в кавычках, разумеется, себя ведут. В этом смысле, в общем, когда действительно, когда и если будет возможность что-то делать, наверняка за этими людьми будет минимум последователей, что, наверное, для нас с вами плюс. Даже так. А сейчас от их телодвижений, как правило, никому ни жарко, ни холодно. Так. Ага. Так. Клара Целкина пишет, что вчера смотрела у Каца видео про русскую общину, а также шортс про то, как она сорвала Сабантуй в Химках. Дожили, товарищи. Да, вот про срыв Сабантуя я даже не слышал. Но если они это делают, ну, в общем, опять же, с одной стороны, возмутительно, ай-яй-яй, как же так? С другой стороны, ну, пусть, как говорится, усугубляют ситуацию дальше. Ясно, что такого рода их действия останутся незамеченными со стороны власти, со стороны силовиков, а это значит, что недовольство их действиями в конце концов будет копиться, и в нужный момент оно поможет предпринять правильные шаги. Пусть усугубляют. Опять-таки, вспоминаем принцип «чем хуже, тем лучше». Вот. Ну, а у нас еще буквально пара новостей. Ну, соответственно, вы можете в это время продолжать сообщать такие любопытные детали, которые, как правило, в том числе и сейчас, позволяют делать нашу встречу более интересной, более насыщенной. Медиакорсеть пишет о том, как некий чиновник из Башкортостана вернулся с войны с необычными мыслями. Ну, это просто вот для того, чтобы мы с вами оценили поток фантазии, поток креатива, с позволения сказать, которые есть у наших коллег при написании материалов. Глава Белебеевского района, о нем оказывается речь, доставил в зону СВО гуманитарный груз. И, как мы уже поняли, вернулся оттуда с мыслями. Какими же мыслями? Значит, в своем сообщении он поделился яркими и эмоциональными впечатлениями. «Вспоминаю лица бойцов», — написал он, уставшие, но полные решимости. «Как крепко пожимали руки, благодарили за помощь». Возвращаясь домой, руководитель района размышлял о глубинной важности такой поддержки. Он подчеркнул, что для солдат, сражающихся вдали от дома, критически значимо знать, что в них верят и их ждут. Наш долг – поддерживать их всеми доступными способами. Не только гуманитарной помощью, но и добрым словом, верой в победу. Ведь вместе мы сила. Почему-то конкретно этот чиновник и другие чиновники, когда возвращаются с таких мест, не пишут о том, как эти же самые бойцы продолжают за собственные деньги покупать обмундирование, рации и даже буквально оружие для того, чтобы участвовать в боях. Дроны, беспилотники,
можно смело отнести к оружию. Так ведь они участвуют в разведывательной деятельности, они доставляют даже боекомплекты до места. Так вот, доподлинно известно, что наши, так сказать, если можно так выразиться, ну давайте, российские вооруженные силы очень часто, обобщать не будем, но скажем так осторожно, очень часто за собственные деньги приобретают соответствующие вещи. Ну вот как вообще можно смотреть на эти вещи и, ну, я не знаю, не удивляться? Опять же, очень мягко выражаюсь. Но это именно так. Это устроено таким образом с самого начала и, самое главное, до сих пор. И ничего измениться, судя по всему, не может, и никто даже и не планирует ничего менять. Всех все устраивает, в том числе и тех самих, с позволения сказать, военнослужащих, которые вынуждены за свои личные деньги, заработанные там же в виде зарплаты, покупать такого рода изделия. Опять же, если помнить принцип «чем хуже, тем лучше», тогда все замечательно. Пусть так оно и будет. Так. Значит, дальше. Башинформ, пропаганда наша с вами, сообщает, что архитектурный совет в Уфе отправил на доработку проекты застройки. Смотрим мы на заголовок и вроде как немножечко обнадеживаемся. Неужели обратили внимание чиновники на последние новости, когда мы стали фиксировать, что уничтожение городской среды будет идти еще более мощными и быстрыми шагами? Посмотрим, и, по-моему, все-таки мы придем к печальному выводу. Нет, рано радуемся. Но все-таки поподробнее. Архитектурный совет под председательством начальника глав архитектуры Уфы Руслана Хайруллина принял следующее решение. На заседаниях были рассмотрены проекты жилых комплексов в Кировском районе. То есть речь не идет про горсовет вообще. Соответственно, речь шла про ЖК в микрорайоне Кузнецовский Затон, ЖК на территории, ограниченной проспектом Салавата Юлаева, Коммунистической, Посадской и Октябрьской революции, многоквартирный дом на территории квартала по улицам Коммунистической, Мингажева и проспекта Салавата Юлаева, дальше Суньяцена, Айская, Большая Московская и Бехтерева, и Менделеева, Караидельская, Бакалинская, Злобина. Часть проектов были отправлены на доработку для исправления замечаний. Только исправление замечаний. Никакого отбоя, никакой отмены, ничего такого нет. Как уточнили в глав архитектуре, прохождение концепции через Архсовет – это возможность влиять на облик города, приводя архитектурные концепции в соответствие с рядом критериев. Ну, а чё ж тогда Архсовет не попытается хоть как-то повлиять на потенциальное строительство 29-этажной гостиницы за Русским драмтеатром? Как чиновники оправдываются, территория находится в частной собственности, поэтому повлиять на собственника мы не можем, и он там может строить все, что хочет. Но знаете ли, беспомощность в этом смысле наших чиновников, конечно, поражает. Да, частная собственность, окей, пусть она будет частной, не будем на это, как говорится, зариться, это правильно, соблюдать принципы частной собственности, но влиять на этажность в любом уважающем себя городе, город, собственно, должен иметь возможность. Пусть эта собственность будет хоть 100 раз частной, пусть человек там строит, как говорится, все, что ему в голову взбредет, но он должен учитывать правила, если они, конечно, есть. Судя по всему, у нас их просто-напросто нет, поэтому любой арендатор или собственник строит столько этажей, сколько у него есть на это ресурсов и возможностей. Так быть не должно. Так, тут вижу тему того, кто кем себя считает, наши зрители поднимают, в том числе с подачи нашего зрителя, который, Алмаз, да,
Зуля отвечает: с добрым утречком. Вчера была у родственников в гостях. Они все считают себя русскими. Мгм. То есть, на самом деле, де-факто они русские, да, но считают себя реально русскими. Ну, это, конечно, умудриться надо. Это же как? Знаете, у меня есть среди родственников те, кто, в общем-то, всю жизнь прожили вдалеке от родины и родным языком не владеют вовсе, но даже они не считают себя русскими, при том, что они абсолютно русифицировались во всех смыслах, но даже они не считают себя таковыми. Ничего себе. Удивительно, конечно. Хотя, с другой стороны, всего можно ожидать. Азат пишет: я себя скоро испанцем считать начну, и смеется. Ну, наверное, вы шутите. Мне кажется, это крайне маловероятный сценарий. Но вот мне абсолютно не кажется, что я хоть когда бы то ни было могу считать себя хоть на какую-то толику условным немцем. Нет, конечно, это невозможно. Даже если прибавится знаний того же языка. Так, в общем, вот, дорогие друзья, новостей у нас не так много, они на данный момент исчерпаны, поэтому постепенно буду закругляться. Желать всем хорошего, продуктивного, насколько это возможно, дня. В республике летняя жаркая погода, по максимуму нужно ей пользоваться. А то многие жаловались, что даже купальный сезон до сих пор открыть не смогли или вот-вот только на днях открыли. Потому что с погодой было не очень хорошо. Вот сейчас июль и ближайшие пару недель, судя по всему, будут именно такими, какими должны быть, скажем так. Вот, поэтому дерзайте. Ну, а я все-таки заканчиваю и благодарю всех за прекрасные сообщения и определенное обострение, как всегда, нашей дискуссии. Благодаря именно вашим сообщениям наши разговоры получаются всегда получаются более любопытными, чем могли бы быть. Вот. Увидимся с вами в эфире уже завтра. Ну и за анонсами также следите. На этой неделе планируем нашу сеточку эфирную немножечко разнообразить. Вот. А пока... Всем пока. Будьте здоровы и до завтра.